Я проснулся от того, что за окном было темно. Не просто ночная темнота, а какая-то вязкая, маслянистая чернота, будто кто-то закрасил стекло изнутри. Часы на тумбочке показывали 3 часа 17 минут. Я уже хотела снова закрыть глаза, как услышала стук. Тихий, вежливый, тук-тук. Я замерла. В 3 часа ночи никто не стучится с добрыми намерениями. Я перевела взгляд на дверь спальни. Она была закрыта. Стук повторился, но на этот раз он донесся не из коридора. Он был прямо за моей спиной, из стены, за которой висело старое зеркало в резной раме. «Кто там?» Мой голос прозвучал чужим хриплым шепотом. Никто не отвечал. Я лежала, не двигаясь, слушая, как кровь стучит в висках, и тогда стук переместился. Теперь он был под полом. Будто кто-то лежал внизу, на первом этаже, и вежливо стучал костяшками пальцев по деревянному потолку. В доме я была одна. Муж уехал в командировку 2 дня назад. Дети у бабушки. Стук стал громче, увереннее. Я натянула одеяло до подбородка. Стук переместился в стену слева, потом справа, потом раздался одновременно, со всех сторон. Быстрый, настойчивый, барабанный. Я вскочила и побежала к входной двери. Переключатель щелкнул впустую. Свет не зажегся. Я нащупала замок, дрожащими руками откинула щеколду, дернула ручку. Там на пороге никого не было, только холодный ночной воздух и мертвая тишина. Я уже хотела выдохнуть с облегчением, когда заметила, что коврик у двери сдвинут, а под ним маленькая аккуратная картонная коробка. Я подняла ее, легкая, незапечатанная, открыла. Внутри лежало мое обручальное кольцо, то самое, которое муж надел мне на палец 10 лет назад, которое я никогда не снимала. Я поднесла левую руку к глазам и похолодела. Палец был голым. Я подняла взгляд в темноту за порогом и наконец-то увидела его. Оно стояло в 3 метрах от крыльца, высокое, неестественное, тонкое, с головой повернутое под углом, который не мог быть человеческим, и оно улыбалось. Улыбалось всем лицом, где не было глаз, но было бесконечное терпение. Оно подняло руку, медленно по одному сложило пальцы в кулак и трижды, очень вежливо, постучало по воздуху. Звук раздался не у порога, он раздался прямо у меня в груди. 3 удара чьих-то костяшек по ребрам изнутри. Я захлопнула дверь, заперлась и до самого утра просидела в углу, сжимая в ладони кольцо. Но самое страшное случилось на рассвете, когда я наконец решилась взглянуть в зеркало. Из отражения на меня смотрела не я, и моя рука по другую сторону стекла медленно поднималась, чтобы постучать в ответ.